Меня зовут Игорь Кривошеев, мне 50 лет, из них 29 я проработал на предприятии. Начинал свою трудовую деятельность с электромонтера 4 разряда и сегодня возглавляю энергетическую службу, работая главным электриком предприятия. Я хочу сказать, что мы строили с вами это предприятие, мы вложили в него сердце, душу, знания и опыт. И сегодня, когда над нашим предприятием звучаются тучи, когда политики хотят закрыть данное предприятие, я считаю, что наша задача защитить наше предприятие. Мы создали группу, команду единомышленников, которые сегодня идут во власть. Наша задача ⁇ это защитить завод, защитить весь город от коррупционеров, взяточников, дилектантов и безответственных людей. Я хочу, чтобы вы поддержали азот чтобы вы поддержали родное место.